расширенную такую. Военные комиссариаты региона продолжают проводить необходимую работу по организации весеннего призыва. Медкомиссия Сунжинского района осматривает больше 10 человек ежедневно. Ахмед Митиев также сегодня решил проверить здоровье. Парень понимает, что без военного билета устроиться на престижную работу невозможно, поэтому выполнить служебный долг готов. По желанию утренности. Если военный билет, так потом было чуть. С начала весеннего призыва состоялось уже 3 отправки новобранцев от Сунжи. За этот период набралось 9 человек, которых распределили по частям таких городов, как Адлер, Североморск и Мурманская область. По словам районного военного комиссариата, в этом году желающих пройти службу достаточно. Однако есть и те, кто пока не готов отдавать долг родине. С ними проводится отдельная работа. Наша молодежь сегодня сознательна, но есть и те, которые уклоняются от службы. По ним отдельный вопрос. Мы направляем обращение в МВД. По ним разбираются сотрудники Министерства внутренних дел. И есть те, которые сюда приходят, интересуются, берут даже академический отпуск у себя на учебе, учитывая то, что наличие сегодняшнего военного билета для них обязательно. Лицо, не прошедшее срочную службу без законных оснований, не сможет устроиться в государственное учреждение. Отдав долг родине, молодой человек получает возможность сделать карьеру как в военной, так и в гражданской сфере. Это божен бижвейн. Шамаш критишалча. В военкомате отмечают, зачастую пополнить вооруженные силы страны призывники не могут из-за твердой воли родителей, не понимая, что каждый 17-летний гражданин обязан встать на воинский учет. В этом году ингурские новобранцы отправляются служить в войска Национальной гвардии России, сухопутные войска, воздушно-космические, военно-морской флот и военно-воздушные силы. Следующая отправка запланирована 20 мая. Весенний призыв продлится до 15 июля. Малика Измайлова, Сулейман Костоев. Новости 24. Закрепить на практике знания, полученные на ОБЖ. Старшеклассники проходят учебно-военные сборы. Они проводятся каждый год под эгидой Министерства образования региона совместно с военным комиссариатом. Какие навыки приобретают в течение 5 дней, узнаем у Даны Плеевой. Полный магазин, потом перезарядка и огонь. Вот 3 нехитрых правила, усвоенных школьниками перед стрельбой. Следом им важно попасть в мишень, расположенную на расстоянии 300 метров. Огонь. Собирать и разбирать автомат Калашникова эти ребята научились на уроках ОБЖ в школе, а вот стреляют большинство впервые. Поэтому со школьниками проводят небольшой инструктаж, как правильно держать автомат и стрелять из него. Здесь 3 положения стрельбы. Одиночный, по 2 и автоматический. То есть, когда по 2, вы будете стрелять по 2. Прицелился отсюда, сюда, этот круг, который здесь маленький, сводишь с этим кругом, и мушку, получается, если целишься в человека на 300 метров, сюда вот целишься. Потому что автомат подпрыгивает, и пуля чуть попадает в шею, в грудь. Понятно? Жестоко, но это суть стрельбы из оружия. Какими видами оружия пользуются наши солдаты? Школьники узнают тут же, на практике. Это автоматы АК-12, АК-47, ручной пулемет. У каждого оружия свои характеристики. Ручной пулемет Калашникова. То есть надежная машина, которая себя показывала прекрасно всюду, во всех войнах участвует. Современная модификация у нас 7,62 печенек, у которого идет другой ствол, более мощный ствол с охлаждением воздушным. Позже учащимся из различных школ Сунжи и Троицкого разрешили поближе ознакомиться с оружием, представленным на сборах. Пострелять из пулемета и гранатомета ребятам не позволяют. Остается только использовать воображение, делится Ильяс Цычоев. У меня гранатомет, который способен пробить даже технику с легким бронированием. Стреляют они довольно
сильные и, по-моему, насколько я помню, вроде 500 метров у них дальность действия. А что у тебя в руках за оружие? Пулемет, диаметр патрона 7,62, Чем он тебе понравился? с его скорострельностью, его объемами и видом. Учебные военно-спортивные сборы среди десятиклассников ежегодные. Организуются они в конце учебного года Минобррегиона совместно с военным комиссариатом. Их цель – научить ребят основам строевой, огневой и физической подготовки и знанию основ военного дела. Сборы длятся 5 дней. 4 дня все эти юноши у нас проходят подготовку в школах. Учителя ОБЖ, ОВС проводят с ними все эти мероприятия. Спортивная подготовка, военная подготовка первоначальная, физподготовка. И на 5-й день у нас бывает стрельбище, строевая по стрельбе. Мы ежегодно выезжаем в войсковую часть в сельском поселении Троицкое. И тут каждый учащийся приобретает свои навыки по стрельбе. Сегодня ребятам показали наше вооружение, которое стоит штатное вооружение полка. Полк находится в зоне проведения специальной военной операции, там в данный момент. И ребята, и вот этим оружием мы там как выполняем боевые задачи. Соответственно, даем им понять, что, как используется, требования безопасности, порядок выполнения этих задач, огневых задач. Ну, ребятам нравится, я думаю, каждый мужчина должен уметь стрелять. Это очень полезно, и надеемся, что будем продолжать такое же сотрудничество с ними. Подготовить молодежь к военным будням, развить в них психологическую устойчивость, силу воли и самодисциплину – вот цель таких сборов. Их организаторы планируют проводить с учащимися из различных школ региона до конца мая. Дана Плиева, Абдуллах Алухаев, Новости 24.